Всем хорошего вечера. Веселитесь, башкиры. Но не забывайте, СБМ предупреждает, употребление алкоголя вредит вашему здоровью.